Что если я скажу тебе покинуть лагерь и жить где-нибудь в другом месте? Ты бы пошла? Конечно, нет. Даже если мне дадут много тысяч или несколько миллионов, я не уйду. А если вас будут бомбить? Пусть бомбят. Стоит ли их бояться? Они трусы. Без истребителей они ничто. Значит, тебя совсем не пугают звуки пули и бомб? Нет, ни пули, ни бомбы, ни взрывы. Это нормально. Я немного боюсь, но не израильских солдат. Я не боюсь никого, кроме Аллаха. Только Он нас защищает. Если я умру, то умру на своей родине. Если я покину родину, то умру в другом месте. Бегство с родины не делает тебя бессмертным. Нет, я лучше умру здесь.